Добрый день. сегодня с нас снова кеша, и мы начинаем играть у танки онлайн на моей сухань. Ну, вот, садишь, заходим в гараж. Сейчас я по покажу наш... Ну, как игра играется в браузере, так что вот эта штука не может не сычить. Вот, и... Белая панелька, которая говорит мне выйти с полноэкранного режима, если я хочу. Я не хочу. И сегодня мы будем ездить на моей пушке, которую я буду качать, под названием «Рельса». Рельсу вот мы можем нажимать «Улучшить» и можем улучшать. Я ничего сегодня не улучшал. Я улучшал только свою хрень. Вот, пап, видите, немного там улучшено. И, в общем-то, сегодня я хочу улучшать рельсу. И будем надеяться. Вот, у нас такая битва есть за 8 минут. Вот пойдем за кого-то, за вот этих. Вот, пойдем. И у нас вот такая есть битва, на которой мы будем играть. В общем-то, игра, что я вам скажу про игру? Я же видите, что покачался, купил себе рельсу. Игра очень интересная. Ну, вообще классная. Как она идет на все ноутбуки и компьютеры. Вот у меня ноутбук, он, как сказать, не очень такой тянущий. Так что у меня она идет хорошо. Без, Из... того, что она видит, за какую команду играю. Ты против меня. Ну промазать надо было. Забыл за какую команду, значит, буду узнать. Я заезжаю за красную команду, да? Да, я за красных. Пшу, пробил. Давай, добивай, добивай, есть, молодец. Молодец, хороший дел. Что за классная пушка? Я тоже хочу такую иметь. Ты, чувак, интересный, но я интересный. И ты делся. Блин, ну! Ну так и знал, что он меня сейчас зарядит. Но ну, все равно мне, он, он как-то знал, что я туда проеду. И он знал, что он в меня попадет. что я думал, что я сейчас застану его врасплох А он мне сказал, ахера тебе. Сраку, ты меня врасплох не застанешь, я ты полетишь трупом. Ну и ладно. Как вы видите, я еще не так сильно прокачанно играю. Вы, вы, конечно, простите за это, но вот то, что... Ну, что мне делать, если я только начал? Это я вначале так чик. Чик. На! Получи пизю, люди, сама. Ты меня не достанешь, не достанешь. Блин, ну промазать. Молодец, убили. Сколько я убил? Я убил ноль, зато я подбил троих. понятно. Ну, я вот тут могу постоять, в общем-то, попалить. Ну, знаете, как-то не хочется хочется идти по базе. Сколько их? Двое у нас врагов. А бой закончится ровно через... Когда будет 20 убитых? Нормально. Мы можем доехать этот бой до конца. Там что-то вон прилетело. Может это алмазы поедут посмотреть. Мы уже почти добудились Что за яма? яма. Ой, Ой алмазы. Блин, а я тут думаю, откуда палец? Я хочу вот эту пушку, знаете, с прицелом снайперским. Единственная пушка, которая обладает снайперским прицелом. Я хочу вот этот атом забрать. Я буду очень сильно Если я попаду, то я уже попаду на смерть. У меня еще один атом. Я знаю, что если э, узнаете, если взять два атома, вам не, да, не даст никакого бонуса. Вам даст... Тот же самый, что вы возьмете один атом, так что со вторым атомом вам, вам ехать не очень обязательно. Вон там еще не? нет? то наш, да? Блин, атом опять закончился. Ну как? Ой, прошили добряче. Ничего, уже не прошили. вот, вали. Блин, ну мы с атомом, я воспользовался своей печкой. Кстати, мне дали 7 атома почему-то. И ци, и скорости, и 3 брони. Класс. Это типа, за то, что я зашел. Класс. Ну это хорошо, что мне дали за то, что я зашел так получи то, Блин, а я не успел. Почему? Я подбил шестерых. Я нахожусь вообще на втором месте. Ну, а как может быть на другом? Сколько нам там? двадцать убитых надо, да? Фонд битвы. На! Получи! Блин, ну, ну как у нас за три удара? Так нечестно, знаете? Мы ему уже педю приготовили, а он такой невежливый. Мы так вежливо пезюка приготовили красивый. Аккуратный, и он так невежливо к нам. Ну ладно, мы тоже тебе сейчас невежливо поступим. Что-то там еще есть. Там где-то был в тот раз. Ой, как вы дали нам тоже невежливо педю. Он есть там, где он был в тот раз. И он как в тот раз меня прошел. Очень интересно. Я подбил восьмерых, и я остался один. И мне надо убить трех чуваков. Да, вы не ослышались троих чуваков, а я один. Почему-то. Почему-то все выходили с моей битвы. Не знаю почему. С моей командой, ну ладно. не за сороками, знаете. Сами с рогами. И сами все забоем. Ничего не меня. У меня только один раз. А ты там целая куча. Блин, ну спрадуем. Или нам надо две минуты? Нам надо еще две минуты выдержать чуваки. Мы выиграем, если я буду прятаться еще две минуты. И там пошкарить понемножку. Джинк, джинк. Тихенько немножко. Вот Чувак, здесь немножко поставим в кустиках. Блин, кустики, че ж вы меня не защищаете? Нет, это вниз Я-то было вниз. Не надо мне цариться. Даже не... Куда? Класс. Мы впали в яму, мы можем посидеть в яме столько секунд. Но я никак не хочу. Я хочу через десять секунд Блин. Сейчас мы к нему придем, и его забьем. Если мы по яме, успеем взять бронку. Видите, как вы видите, у меня хорошая скорость. Вот. Да. я думаю, вы это заметили. Блин, кажется, мы не в ту яму влетели. Ой, Просто я снимаю на камере, на вебке. Смотрим, кто нас там бьет. то ли мы умерли, то ли нам. Нам нас убили. 3.18, блин, что за черт? Нам еще никто не зашел к нам на битву, нет. У них куча нас ноль. Блин, это да что ж такое? Меня опять впалили, блин. Опять! Мне надо 30 тех выжить. Ну это еще ладно, 30 это мало. оттек забить хоть одного чувака промазать надо 20 хуже чувак иди нахрен я выживу 20 секунд 12 секунд 12 секунд 11 секунд нахрен блин шесть пять четыре три два один так, и мне дали приз один алмаз. Выйти, фу. Не хочу. Я, мы получили приз один алмаз. Внимание, обнаружен низкий ФПС. У меня хороший ФПС. У меня хорошо все с ФПС. Так, ну мы можем за этих вступить, но они проигрывают. Не хочу кого. Ну, за этих можно. Давайте здесь. Вот. Чтобы оценить ситуацию, нажмите Tab, чтобы увидеть полную статистику. То есть, если вы там на снайперские на снайперки играете стреляли там пах и смотрите там хоп ага я убил все я хочу с прицелом снайпер очень хорошая пушка мне там посоветовали я у друга даже поиграл у меня много людей играют в эту игру но я знаете их сюда не добавляю так чик я надеюсь я не они она каком углу Нет. есть Первый, вы видели, вы видели это? Мы ну, убили убили. Ну, бабах, бабах, и он помер. Я молодец. Женя молодец, Женя, сейчас буду стрелять и в Ты в чуваки, какие тут я. Что вы все что-то по-английски по Я не очень разбираюсь в английском, так что вы. Кого ты стреляешь? Там никого не Знаете, такое пушечное перевернутое мясо. Фонд битвы 17 алмазиков. Битва закончится при 70 убитых. Ну, знаете, за вот эти минутки, я думаю, мы сможем, может, доиграть. А может, продолжим в следующей серии. Есть! Опять? Да. Нет. А, это подбитых один. убитых у меня два. знаете, хорош, хорошая пушка. Помните, э, я играл был на огнемете сначала. Огнемет не такой, как эта пушка. Я после этого друг. Сказал, я на эту пушку попробую. Блин, ну если бы не скосить, мы бы попали в этого чувака, ему бы был бы в пол. Ему бы был бы, был бы... сидел. Где-то ты угадай, не выехал. Не, он выехал куда-то. А, наверное, он наверх поехал. Чпокнули. троих подбили, двоих убили. Нормально. Не, я не один, нас еще двое. Два на два идет. Хорошая команда. Так. Скорость. Она нам как бы не надо. Если такое он хотел у меня тут поставить, я такой щупал. Пок! попал или не попал? Бу-бум! Да, я подбил четверых. Я попал. Тогда чел рулит. Два на два идет. Такая большая карта, идет только два чувака. Знаете, как прикольно, когда у вас там 10-ра, 20-ра, ой, не подай, пожалуйста. 10-ра, 20-ра, и вы на одной карте. Вас так, и там друг друга так легко найти. Это классно. Нравится. Когда противник едет, и прямо возле тебя там, блин, три противника в купе. Ну, куда ты? Странно, даром тратим. Блин, то, то чел у всех лупит? Я так приехал, он сразу залупил. Ой, сзади кто-то. На! Убили? Да, убили троих. но мы сдохли, понятно, это огнемет. Вообще, если вы хотели бы, я мог бы я сидеть на своем прокачанном огнемете. Но я думаю, если прокачать эту пушку, она будет наверное, классная. На! Получи пиздюля, а дядя сама, я четверых убил. Он выдрывался по сходам это хакерство. Может, мне тоже сразу на смогу. Блин, там пушечное мясо лежит просто перевернуто. Есть! Попал! Видим, насколько конкретно. Есть! И мы убили ровно шестерых, мы молодцы. Парни, парни, девочки, кто играет в эту игру, я говорю, она четкая. Люди, кто играет в эту игру, молодцы, она очень интересная и четкая. Папа. Убил. Убей. Убей тебя тоже. Я с броней. Убили? Да. Вау, мы убили ровно семерых. Ого-го, ого-го. Ну, это, я думаю, что для меня это нормально. Ведь на этой пушке я только учусь ездить, она еще не прокачанная даже. Прокачанная. Мне ну, нам сказали, на, мы не дадим тебе прокачанную пушку. Мы дадим тебе только лайно. Ну и дали мне кусок лайна. Пух. Так, на, и мы убили девятерых. Да. Блин, почти. Все нам убили девятерых, подбили шестерых. Мы больше убиваем, чем подбиваем. Пойдем. Ну, я забрал 10 алмазиков и помер. Ну и помирать с 10 алмазиков. Ой. Потом такой. Попал? Да. я попал. Да, я попал. Я уничтожил одиннадцать человек. Но с этой хренью я очень интересно скажу я вам и скажу качайте эту пушку. Она очень интересная и четкая. <coughs> На. блин, промазала. Блин. Мы вообще погибли 7 раз только. молодцы. Бой закончится через 18 минут. Ну, я думаю, мы выдержим. Серия будет долгая. Думаю, люди будут, людям будет интересно, когда будет долгие серии. Да все-таки танки онлайн. Лайно какое-то. Блин, промазали. Ну, мы, в общем-то, снимаем, я не знаю даже, сколько выйти, у меня вапка, я не смотрю. Ну, в общем-то, да, давайте заканчиваем этот бой, будем рады, что прошли. его. Мне кажется, или это были 10 ломадиков, это были 10 он мне показалось. Ой, мне кажется, нет, это не противник, это мне показалось. Пух! Попали. Да. Давайте возьмем другой хлин. Клин, нам эффективнее, чем ему. На! Мы его убили? Да, мы убили 13-рых. 13 чуваков убитых, это очень хорошо. Я знаю, что... вы не говорите, что я не использую эти бонусы. Ведь я знаю, что можно использовать эти бонусы, но, знаете, мне без бонусов хорошо, я их думаю собираю а потом на какую-то такую четкую битву для вас делаю специально такую битву здоровую здоровую сильную сильную когда накачаюсь очень хорошо на этой пушке научусь ездить то я возьму такое такое я накачаюсь там до того дня я накачаюсь я знаю что я могу перевернуться на рельсе я могу перевернуться Шпок. вы типа поворачиваете пушку под себя если вы так перевернулись и вы ездите на рельсе это получится на любой пушке, кроме огнемета. Чувак, а как мы тут разменемся, по твоему? Давай. Почкай. Найди угадай, я застрял. Какого черта? Уже выстрел. Я так не проеду, как он может. мастер. Прямо такой мастер дзюдо. Дюдо. мастер дюдо. вот такие вогазины. Чувак, он срачит такой. За ним по приведению. Но. <с> Минус еще один, и у нас 14 убитых. Ой. Это конкретно надо вон с этим чуваком делать. <с> чпок. Увидели так чпок? Чувак, переверни меня. Ты сможешь это сделать? В ну, общем, вернемся, когда нас перевернут, потому что то, что мы самоуничтожаемся, забирают у нас ровно один этот и Алма... не алмазик, а это... одного убитого и одного подбитого. Ну, в общем-то, давайте вернемся, когда нас снова мы сможем играть. После того, как никакой тупарь нас не даже не попробовал, возле нас проезжал кра танк противника, и он даже не попробовал меня убить. И меня это очень возмутило, ведь у нас забрали одного убитого. У нас было 14. Ну ладно, я сейчас нагоним. На какие там по счету вторые, почему? Да блин, ну это пушка. Это шарик. Ненавижу шарика. его тут Вот этот человек куда-то туда поехал. Давайте поедем, даем, да? Нет, давай плохой. Ой. Чуваки, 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 давайте. Убейте его когда был сзади да? мне очень хочется чтобы эта пушка была прокачана вот он плохой наш блин там мы бы поубили его Для чего вот и шмай, если все аптечка все норм блин ну исполне ну, опять? Блин, ну, ну, знаете, в чем эта пушка плохая? Потому что надо все перезарядка, чтобы она закончилась. Нам надо 12 минут еще подождать. Кому не интересно, простите, но смотрите, что другое. Но... Мне кажется, это бой очень интересный захват. Вот у меня тут видите, немножко немного. Я немножко двигаю. Ногу без ножки. Пум! Ура! Вот, нам дали в подарок 33 алмаза. Ну давайте, мы встретимся в следующей серии. И эта серия будет выходить сегодня же. У нас нормальный ПП. И с вами был я, Кеша. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока!